общий коридор. Здесь электросчетчики, у каждого свой. Здесь воду перекрывать, гребенки. В общем, доступе. И входим в саму студию, 19 квадратов. Очень светлая, конфетка просто. На полу керамогранит. На стенах декоративная штукатурочка, караед. Здесь в эту нишу можно либо шкаф поставить, либо вешалку для одежды с обувницей. Комната очень просторная. Окно пластиковое, прописываю всю стену. Здесь очень светло и уютно. Здесь место для кухни. Уже все выведено. Остается только поставить и подключить. Для вытяжки тоже. Санузел. Тоже вся сантехника есть. Это место для душа. Шторочка закрывается и можно принимать душ. Раковина и под раковиной место для машинки. Так что вот так.